Знаю, крепкие сны не обещаны. В подушках, в твоих волосах теплым воском согрелись трещины на уже догоревших свечах. Словно время на нас разбросано, словно нет ничего вокруг, только шторы да белые простыни и довольного сердца стук. И за это все я клялась луне целовать ее в странные очи. Каждый раз, засыпая, ты шепчешь мне: я люблю тебя, доброй ночи.